первых секунд я влюбилась в этот умный обогреватель. Он не просто греет, он создает такое уютное настроение, будто у меня дома маленький камин. Только без дыма, дров и вечных попыток понять, почему все опять коптит. И самое приятное – голосовое управление. Я ему говорю: «Потеплее, пожалуйста», и он послушно повышает температуру. Работает тихо, выглядит стильно, светится мягким огнем и делает комнату такой теплой, что уходить не хочется вообще.